Очистка сада осенняя от опавших листьев. Собираем в очередную кучу и сжигаем. Прям костер инквизиции. На это можно смотреть бесконечно. Оседает куча. Нарушается экология, понятно. Ну а куда их девать, эти листья? Как мне рассказывал мой товарищ из Америки, он собирает эти листья, подъезжает машина и все забирает. У нас такого нету. Приходится сжигать.